Отдельной задачей всегда является организация в гостиной зоны, где у вас одновременно находится и камин, и какая-то зона просмотра там, фильмов. Да? Идеальным сценарием является вот такое решение, когда у нас есть какой-то угловой отдельно стоящий камин, он как бы является акцентным на этой стенке, а здесь просто есть минималистичная внизу полка либо комод, на который мы можем поставить короткофокусный проектор и вот эту стенку белую использовать как проекционный экран. Такое решение, оно позволит вам не смешивать вот эти две абсолютно разные зоны по настроению, когда вам хочется вокруг камина собраться всей семьей возле огня и, собственно, просмотр фильмов с попкорном, с весельем и криками детей.